Всем привет, девочки! Сегодня хочу с вами поговорить о новостях. А, значит, так что у меня будет каждую, наверное, неделю выходить новости какие-то. Итак, сегодня на новость то, что я создала новые титры. Потому что у там одна девочка написала в комментариях поменять, кажется, Блум. Сейчас вам скажу, как у нее канал читается. Она сказала, чтобы я поменяла лучше музыку. Сейчас скажу вам, где это она. Кажется, ее нет у меня в подписчиках. Ну ничего. В общем, Блум что-то там дальше. Ну, в общем, она написала, чтобы я поменяла музыку. Я вот поменяла, так что да, музыку. Надеюсь, она вам понравится. Я буду очень рада, если она вам понравится. Извините за мой голос, я не знаю, почему он такой. И, кстати, это может новость для меня, но я сегодня я сейчас вам покажу. Так, сделаю. Вот что я сделала с рабочим столом. Тоже любит. А еще одна подружка вообще терпеть их не может. Она смотрит фиолету. Да, и сейчас еще скажу то, что э, там выйдет примерно две серии. И это будет конец. Нет, вообще нет, не будет. Как бы вам объяснить? Он не закончится. Он еще летом у меня на... дальше продолжение будет. Просто мне нужно то, где как бы они там должны идти на речку это все но там будет последняя серия они будут очень интересные я вам правда обещаю но если вам конечно не понравится ставьте мне дизлайк я больше не буду продолжать я буду пьютье если вам понравится мой сериал я буду дальше и дальше и дальше продолжать вот так что еще Я не знаю, что мне еще сделать. Да. В общем, всем пока. С вами был пользователь Джейн. Это я. Я. Yeah. И, конечно же, ставьте мне, мне лайки, добавляйте мои видео в избранные. Ну, может быть, так, да? Я так ненавижу делать. В принципе, вот так. Подписывайтесь на мой канал. Если вам интересно, какие у меня были раньше каналы. Я вам дам, наверное, только на один канал. Потому что второй это просто ужас. Да. И вот GN, Джейн, точнее. Я никогда не заброшу, если не выйду нечаянно. Потому что я не знаю оттуда пароль. Кстати, у меня губы обветрились. Я не знаю, каким полем лучше. Он как-то маслянистый больше. Но, знаете, увлажняет.